А вот мы стоим рядом с флагманом итальянского дизайна и стиля. Это Ля Нордика, а если быть точным, это Гайя в бордовом цвете. Из, конечно, главных преимуществ это то, что у нас качественная, крутая керамика и чугунная топочная камера. То есть все остальные части чугунные, тип обогрева конвекционный, диаметр дымохода 120 мм. Далее смотрим, у нас реализованы доводчики дверей, то есть это безопасность в первую очередь. Регулировки ювелирно изготовлены, это опции чистое стекло, подача воздуха в топочную камеру и еще подача воздуха на горение на основное. Помимо всего этого есть еще инструмент, точнее механизм проворачивания колосника, чтобы стряхивать золу. Это, в принципе, все основная информация на эту печь. Она по мощности около 6 киловатт, поэтому 60 квадратов вы протопите с легкостью.